Четыре стены, дверь, окно и я. Со мной все мои мысли и воспоминания. Я помню тебя. Боже, как же я помню тебя. Пускай это заменит слово «скучаю». Я. Знаешь, за стеной ругаются. У них уже точно есть ребенок. Я четко слышу, как он пугается, как он боится за них с пеленок. Они так кричат, так злятся, что хочется прорубить дыру в стене и орать «стоп», заставить поклясться, что больше никогда не скажут «нет» друг другу. Что заново откроют былой мир, научатся ценить по очередному кругу и больше не сойдут с этих орбит.